Добрый день, зрители гражданского телевидения Светловодск. Сегодня мы берем интервью, ко мне обратилась и Герасименко и Алена и захотела рассказать историю, которую она вам поведает, расскажет ситуацию. Я в этом случае беспристрастен. Я всегда гарантировал, что гражданское телевидение готово выслушать любую точку зрения. Мы сейчас услышим ее историю я не буду давать никаких ни своих комментариев мы ее выслушаем а люди сделают свою оценку сами добрый день алена добрый. вы обратились ко мне с конкретной проблемой что за проблема расскажите в чем mm. сама суть проблемы сама суть заключается в том что вместо того чтобы устроиться нормально на работу и работать я теперь должна дать 500 долларов как это начиналось как происходило кому ну то есть давайте mm. опустим ситуацию. С самого начала что за работа или как вы ее искали? Что это? С самого начала я купила первоначально 0,9 нашу информати... ну, информационную газету. Да. И нашла там, в принципе, объявление по поводу того, что э, требуется домработница до 35 лет, оплата 150 гривен в день и номер телефона. Я прозвонила, э, разнакомилась с человеком, он сказал, что в принципе вы можете... Э, прийти на такое-то, такое-то время, и я вам покажу фронт работ. Чтобы я при себе имела паспорт, трудовую книжку и ксерокопию паспорта. Я, в принципе, это все сделала и взяла с собой. В назначенный день я долго искала этот адрес, но нашла это Тясминская, 53. Я приехала туда, хозяин явно вышел не очень адекватный, потому что он был нетрезвый. В чем заключалась его неадекватность? Он был нетрезвый. Ну, ага. как бы совсем. Вас ну, это и... не испугало? Ну, в принципе, это его личное дело, чем он там занимается. Трезвый, нетрезвый, ну, коль уже принимает таким на работу, то это его проблемы. Он посмотрел все мои документы, оставил себе ксерокопию паспорта и показал фронт для выполнения работ. То есть мне нужно было помыть посуду, поубирать первый этаж в его двухэтажном доме. Угу. Собственно, с этой задачей я справилась довольно легко и быстро. Не скажу, что очень приятно. Но он отдал не 150 гривен, а положил 100 и попросил записать свой номер телефона, сказал, что он в дальнейшем со мной свяжется. Угу. На этом мой первый То есть рабочий. Это работа день. неофициальная была. Неофициальная. Угу. То есть официально он вас не трудоустроил. Это как бы работа такая, сугубо по договору, я так понимаю. Ну да. Хорошо. Ну а дальше как развивались события? Дальше получается прошло дня 3 или 4. Мы с ним снова созвонились. Я спросила, нужна ли ему моя помощь. Он сказал, что э, давай, говорит, ты подъедешь в среду часиком к 10 утра. На что я согласилась. То есть это не каждодневная работа? Нет, не каждодневная. То есть он это должен был мне... сразу, да? Да, он должен был мне прозванивать, как только ему нужна там помощь по дому. Угу. В общем, он сказал, что на среду в 10 я должна быть у него. Угу. Стало быть, среда у нас была 6.07, я приехала к нему с утра. Он, в принципе, не впускал меня в дом, он просто открыл ворота и сказал, что нужно съездить за покупками. Вот мы съездили в маркетопт. Потом вернулись, ну, он начал пить на кухне, ну, думаю, это дело каждого хозяина, предлагал выпить мне, но я не пью спиртные напитки, угу. тем более, на рабочем месте. Дальше? Дальше, я принялась за приготовление пищи, ему в этот момент звонили два или три раза тоже люди по этому объявлению, он сказал, что ему нужно поубирать во дворе, и он платит 150 гривен на руки сразу по законченной работе. Угу. На что я сказала, что у меня есть напарница, которая в данный момент меня подменяет. И, в принципе, она... Ну, ей, ей тоже хотелось бы заработать денег. В принципе, она сможет справиться с любой работой. Он сказал, что пускай она приходит ко мне. Это ваша знакомая, подруга или кто? Ну, как, мы работаем на промоакции с ней от магазина «Простор» в данный момент. Угу. И познакомились мы еще... В начале года, даже раньше, в прошлом ну, то году. То есть вы грубо по работе знакомы? Ну да. Хорошо, дальше что? Этапно расскажите, при... как все пришло к тому, что вы говорите, создались какие-то проблемы. Она приехала, ее встретила, привела с ним, разнакомила. Он ей тоже предлагал выпить водки, говоря, что от него ушла жена, у него депрессия и так далее. Но она тоже отказалась, потому как тоже не пьет. Он сказал, что я покажу тебе сейчас объем работы, который нужно сделать. И они поднялись на второй этаж его двухэтажного дома. Он сказал, что на втором этаже это работа? Да, да. да. Он сказал, что во дворе пока не надо, а пойдем я покажу, что делать. На втором этаже в то время еще находился его сын Александр Александрович. Угу. А, вот, и я слышала там, не особо хорошая слышимость, но я слышала, что вроде бы как он скандалил с сыном. Потом, по прошествии, не знаю, какого времени, заявилась женщина непонятная вообще. Ну, примерно сколько времени? М -м -м ну, я не знаю, они там от силы полчаса были, ну, может, больше. Я просто не засекала, я не uh -huh. смотрела в этот момент на время. Она пришла и сказала, что кто ты такая, убирайся отсюда. потому Тебе. что Да, мне Без сказала. Без его присутствия? Без его присутствия. Потому что я сейчас вызову полицию по факту кражи. У меня брат работает в милиции. Короче, вам сейчас капец. Говорю, ну пускай вызывают, говорю, у меня здесь ксерокопия паспорта, я здесь работаю. Uh -huh. Она спросила за подругу, говорю, не знаю, Александр Николаевич забрал ее на второй этаж. Говорю, это все, что я знаю. В итоге она поднялась туда, они там подняли скандал, что-то скандалили, скандалили, потом спустились разговаривать на кухню. Кто с кем скандалил? Это... Но, над... Это Наталья. Ну, вот Наталья. Ее, да, вот ее так а, называли. Хозяина дома как звали? Александр Николаевич. Угу. Они потом спустились вдвоем. Вы его фамилию не знаете? Э, ну, насколько мне говорили, то это Холявка. Или Холявка, я точно Александр не знаю. Александр Николаевич. Угу. Александр Николаевич. Да, у нас в городе больше известный как Хелп. Ну, так его называют. Потом Александр Николаевич с этой Натальей спустились вниз, начали разговаривать, потом спустился его сын и через буквально минуты-две, наверное, спустилась моя напарница, но она стояла на лестнице и никуда не шла пока не разговаривали на кухне. Потом эта Наталья вышла, обыскала ее, хотя там была в шортах и просто в майке. Под предлогом чего? Э, под предлогом того, что в доме кража, но что именно искали, никто как ничего не об сказал. она или это ее предположение? Без понятия. Она говорит, мне позвонили люди, сказали, что здесь, короче, бордель и так далее, что вы тут вдвоем работаете. Вы не знаете, кто ей позвонил и звонили ли вообще? Я без понятия, потому что Александр Николаевич не мог ей позвонить, его телефон лежал на кухне на столе. Угу. Вот, поэтому я не знаю, кто позвонил, видимо же, может быть, его сын после скандала, но ну, я не буду выстраивать догадки. Угу. В общем, она приехала с такой истерикой, она ее обыскала, обсмотрела все карманы и выгнала прочь. Угу. В принципе это. А почему вы остались? Почему только ее выгнали? Ну, потому что Александр Николаевич сказал, что я остаюсь, поскольку я здесь готовлю там обед. Ну, грубо угу. говоря, уже обед. Потому что он искал, что уходишь ты, а девочка остается, потому что это нормальный человек и она у меня работает уже не первый раз. но это в результате ссоры они поссорились Ну да. Он, он в результате ссоры он неоднократно выгонял ее из дома, спрашивал. Как а он... вас пытался оставить? Да, он пытался оставить. Потом они ушли поговорить на кухню, она провела. Досмотр моих личных вещей. То есть это кошелек, косметичка, моя сумка. Она перетрусила все там, ничего не нашла. Нашла только мои таблетки от пониженного давления. Uh -huh. Кофеин, бензоат натрия. Она спросила, что это, Я ей сказала, что это кофеин. Она спросила: Клофелин. а говорю, женщина, читайте, но на пластинке написано кофеин, uh -huh. бензоат натрия. Она так посмотрела, таблетку оставила себе, а пластинку отдала мне. И выставила меня на улицу с тем предлогом, что ей надо поговорить с хозяином. Uh -huh. Пока я стояла... С вещами или без? Да, с сумкой. Угу. В принципе, Почему я была вы просто... Оставались? Ну, как бы, я пыталась дождаться тот наряд милиции, который они вроде бы как вызвали. Потому а, что, думаю, то есть... Если... Там бы, бы, была фраза, что вызываем милицию. Да, да, да. Она об этом говорила неоднократно. Я говорила, что ее брат работает в милиции. Она пробьет по базе мой паспорт, мои паспортные данные, и не приедут и будут разбираться по факту кражи. Я сказала, пусть приезжают. Хорошо. Понятно. Дальше вы ждали милицию. Э, милиция приехала? Я или? прождала минут 30-40, наверное, простояла на пороге за дверями. Я, в принципе, не убегала никуда. Но за указанное время милиция так и не приехала. Она из дома вышла с сыном Александра Николаевича и сказала, что сегодня тебе, твоя на сегодня работа здесь закончена. Как бы, в принципе, э, объема работы не осталось, денег тебе никто не даст. Разворачивайся, короче, и вали отсюда. Все. Это дословно, типа, вали или как? Ну, там в более жесткой форме, но я не буду это uh -huh. То есть... обнародовать. Скала, если что-то по деньгам, завтра разберешься с Александром Николаевичем. Uh -huh. Хорошо, все. Вы я... Ушли. Она ну, выставила вы меня за клитку. Uh -huh. Я развернулась и ушла. Uh -huh. А на следующий день примерно в 9 или в 10 утра позвонил Александр Николаевич и сказал, что у него пропала пятихатка. При что этом, такое пятихатка? Ну, в народе это как э, купюра 500. А, я понял. Но только проблема в том, что валюту он сразу не указал, поэтому я думала, что это 500 гривен. А потом по беседе 15-минутной, наверное... Он обмолвился еще раз, что у него пропали деньги, я должна привести эту девочку, которая была вчера, должна ее привести, потому что пропало 500 долларов. Угу. И тут у меня наступил легкий ступор. На, на что он мне сказал, что меня он в принципе ни в чем не подозревает, то есть ему нужно привести эту вторую девочку. Я сказала, что она проживает в Кременчуге и как с ней связаться, я пока не знаю. Он она начал... реально проживает в Кременчуге? Ну, в принципе, она жила в Кременчуге. Mm -hmm. Она на время промо сейчас живет здесь, в Светловодске. Mm -hmm. Хорошо, Но адрес что? ее я побоялась говорить, поэтому сказала, что не знаю, когда найду. Она слышала нашу беседу, мы с ней утром вместе собирались на работу. Mm -hmm. И она просила не сдавать, потому что она не знала, как это все объяснить своему парню. Mm -hmm. Хорошо, понятно. Александр Николаевич начал употреблять нецензурную брань и угрозы, что убьет, покалечит и так далее, но деньги мы отдадим. И я просто отключилась и не стала с ним дальше разговаривать. После чего он звонил мне вечером еще раз, но я не брала трубку, потому что я не знала, что делать. А потом перед этим я выместила в сеть вот это все объявление и всю ситуацию, которая случилась. И в мне... Сеть это куда? В интернет? Да, в ВКонтакте это все, все странички светловодские информационные, которые угу. только есть. Угу. И просто просила совет, и в принципе Александр Николаевич, моей напарница, говорил, что это не первая ситуация. И я хотела найти еще таких девушек, там, женщин, не знаю, кто еще был в такой ситуации, может быть, попал и сейчас просто отдает деньги ни за что. Угу. И просто потому что боится, это, видимо, ну, сильно известный человек в нашем городе. То есть он сказал, почему бояться, я не понял, что, что Ну он потому сказал? что он сказал, что вот. в милицию обращаться ну как бы нереально, у него вся милиция знакомая, ему пофигу, он уже ни одного человека убил и как бы говорил прямо прямым текстом, что. Да, говорил. То есть он вам угрожал или нет? Да, он угрожал и мне, и ей рассказывая, что он убивал людей, или да, как, как, как конкретно? Ну он сказал, что я уже ни одного человека убил и мне за это ничего. Я объездил всю Украину, у ну, меня везде есть знакомые, у меня везде есть связи, по поэтому. По факту он сказал, 500 долларов пропало, и что? Вы либо появитесь и отдадите, либо же я вас сам найду, короче и утоплю там, покалечу и так далее. Хорошо. По тексту. А вы дальше что, что, что предпринимаете? В сети мне посоветовали просто обратиться в милицию. Но ну, Есть человек, у которого я тоже, скажем так, помощницей, домработницей по хозяйству. Работаю не первый год. Он, в принципе, тоже в возрасте. И он посоветовал, что говорит, знает, что это не особо хороший человек. И, в принципе, надо действительно обращаться в милицию. После чего мы 8 числа пошли писать заявление в милицию. Угу. Поскольку он перед этим позвонил и опять назначил нам грубо говоря, в стрелку. На Юласе пол шестого вечера, от 8 числа мы должны были явиться. А поскольку у меня ребенок и у нее, мы без, ребен... ну, мы без детей не могли туда поехать. А ехать туда с детьми, а дети это самое уязвимое место. Поэтому мы пошли в полицию, в нашу доблестную. Дальше как развивались события? Ну, дежурка с нас поулыбалась, дали нам следователя который спросил, в чем заключается ситуация. Как звали следователя. Он не представился даже. А вы не Абсолютно. спрашивали? Как бы да он сразу спросил, что случилось, и вы мы начали рассказать. рассказывать, да. И uh -huh. в принципе он принимал нас не в кабинете, а перед дежуркой за столом. И все. Uh -huh. э -э он, так сказать, у своих сотрудников поспрашивал номер телефона Александра Николаевича, ни у кого не нашлось. Он взял номер телефона у меня. Куда-то исчез на улицу, по истечении минут 10-15 он вернулся, сказал, сейчас он подъедет, а вы ждите здесь, будем разбираться в ситуации вместе. Угу. Мы прождали где-то около получаса, за это время подошла моя мама, она там была в том районе по делам. И в принципе подъехал он, как всегда трезвый, только с гипсом. Мы поднялись. А у него гипс был когда? Нет, нет, он говорил, а что у него вы сейчас там... почему упомянули про гипс? А, ну, потому что единственное отличие по вещам, которые на нем были одеты за это все время, только гипс. То есть где-то он еще и попал в какую-то... Ну, конечно. Ну, поехали дальше. А, вот. Потом... Следователь с ваших слов записывал что-то, принимал? Вы нет, заявление? до этого нет. Он пока просто он не с вами приехал. общался возле дежурки? Да? да, он просто поговорил с нами и все. В этот момент еще выходил Квитка, не знаю его полных данных, ну, имя, отчество. Дело в том, что он сказал, что он знает о этом всем фестивале, как он выразился. И то ли мы были пьяные, то ли Александр Николаевич был пьяный. Но факт кражи он о нем тоже слышал. И хотите, пишите заявление. Хотите, едьте к нему на стрелку. Разговаривайте с ним. Так и сказал на стрелку? Да, да. А, Откуда после... вы знаете, что это был Квитка? Ну, знаем. Он даже раньше на стенде висел, как, угу. как представитель закона. Да сейчас их в последнее время поснимали. Угу. И по... помимо этого я еще уточняла у его там одного коллеги. Угу. Вот. И на вопрос моей напарницы, ну, насколько если... Насколько я знаю, Квитка это начальник следственного отдела или... или, или, или... <связывается> или... или... Раньше был замначальника или начальник уголовного я розыска. А Хорошо. сейчас без понятия. И на вопрос моей напарницы, вот мы туда поедем, и он начнет нас убивать, и что нам делать? Он сказал, что позвоните в дежурку, мы приедем и разберемся. На что я сказала, что не особо верю, потому что вы, как всегда в дежурке, скажете, что машина у вас одна, и она на вызове где-то в Глинске или в Григоровке или еще где-нибудь. Короче, вы приедете и констатируете наш факт смерти. Я буду писать заявление. Ну, она, в принципе, сказала, что тоже согласна написать заявление. И, в принципе, потом подъехал Александр Николаевич, мы поднялись на третий этаж, прошли за следователями. Нас оставили в 35-м кабинете. Он зашел, сел на место следователя и сказал, что меня ничего не волнует, пишите вы заявы или не пишите, мне по барабану. Если вы не отдадите мне эти деньги, вы будете плавать. То есть он впрямую намекнул нам преследователям, при моей маме, что он нас утопит, если мы не отдадим деньги. То есть он дословно сказал: будете плавать? Да. Может, он имел в виду в бассейн? Вряд ли. Хорошо. Потому как это ассоциируется mm. у него именно с тем, что он нас потопит. Ну, это вы такой вывод сделали, или он перед этим mm. что-то Нет, уже он, он перед этим точно так же нас запугивал и говорил, что перетопит и все, короче. Никто ему ничего не сделал. Хорошо, следователи это слышали? Следователи это слышали. Потом второй следователь забрал его в соседний кабинет. Mm. А тот, который остался, начал принимать у меня заявление. Угу. Я ему объяснила всю ситуацию, как было. Он это все напечатал, ну не напечатал, а написал от руки. На что тот следователь, который ушел с Александром Николаевичем, сделал ему замечание, сказал, что тебе придется перепечатывать это все именно печатным текстом, потому что прописью не подходит. Он сказал, что разберемся. Я написал это все от руки мне пришлось это прочитать, я подписывалась где нужно было. потом второй следователь зашел и сказал, что опросишь девушек по факту кражи 500 американских долларов. вам выдали номер вашего заявления ЕРДР? нет, ничего не выдали, абсолютно. вот в принципе, в принципе, я только То знаю вы не что... знаете ни фамилии следователя, которого, нет, я только ни слышала ни как... входящего заявления. нет, ни... нет. ни номера я е... только слышала Единого как нет, нет, нет я только слышала как нашего следователя по имени называли ростик ну, стало быть ростислав и все хорошо что было дальше вы вот mm. сказали что вас что нужно нас нужно опросить по факту кражи 500 долларов mm -hmm. хорошо. в принципе он положил какой-то листик на стол и этот ростислав принялся принимать у нас Пояснення по факту кражи угу. И перед этим Александр Николаевич сказал, что у него есть видеозапись, потому как он меня предупреждал, что дом у него оснащен видеокамерами. Угу. Я сказала, что я сижу здесь, никуда не убегаю, мои отпечатки пальцев со мной, я желаю увидеть эту видеозапись. И если же был такой факт, в чем я лично сомневаюсь, тогда мы будем разбираться действительно в кабинете милиции. Он развернулся и ушел, в принципе, ничего на это не сказал. Но я так поняла, что он написал встречное заявление, потому что мы писали пояснение по поводу сныкнания. Этот Ростислав напечатал мои пояснения, пояснения моей напарницы. Uh -huh. Когда она сказала, что хочет написать заявление, он сказал, что рабочий день у него уже закончен. Это было примерно часов в 6 вечера. И если вы хотите, можете прийти в понедельник написать, если не передумаете. Или же завтра любому другому следователю, кроме меня, у меня рабочий день закончен. И все, больше он ничего нам не выдал. Просто единственное, что я увидела, когда он э, брал пояснение у моей напарницы, я увидела пояснение написанное здесь слив холявка Александра Николаевича, что я у него работала, попросила о помощи, вызвала свою напарницу, так сказать, она распивала с ним спиртные напитки, потом начала его домогаться, добиваться к нему чепляться, як він написав, и ушла в его комнату. После чего а он был в комнате или как -то? нет? Они сидели на кухне. Угу. Он сам пригласил ее на второй этаж. Вот именно что подозрительно, потому как она была первый раз в этом доме и она понятия не имела, где его комната. Ну точно так же, как и я, хотя я была там второй раз. Угу. Она начала до него чепляться, Пошла в его комнату. Потом приехал его сын, чередник Наталью Алексеевну. Он к ним это спустился. Это женщина, которая. Да, приехала. это та женщина, которая устроила там конкретный скандал. Угу. Хотя она приехала сама, а сын его был в этот момент дома, и он тоже был на втором этаже. Ну, чем все закончилось? Все закончилось тем, что он обвиняет нас в том, что когда он спустился к сыну с этой Натальей, моя напарница. Спустилась со второго этажа с его комнаты, мы вместе выбегли и исчезли в неизвестном направлении. А на следующее утро он обнаружил пропажу 500 долларов старыми купюрами по 100 долларов из кармана пиджака, почему, хотя почему хотя был в футболке. Решили, почему вы решили обратиться к громадскому и ну то есть потому ваши... что ну нам глупо поулыбались в лицо в милиции. То есть и дежурный сразу не хотел вызывать даже того же банального следователя, чтобы я написала заявление. Потом этот следователь не хотел у нас его принимать. Вот, мол, сейчас, ну, он сейчас приедет, короче, сами разберетесь. И потом все-таки пришлось настаивать на том, чтобы писать свое заявление. Они не хотели принимать э, на Они заявление. не хотели, да. Учитывая тот факт, что мне сказали, что против этого человека лучше не рыпаться, потому что у кто него в милиции. Сказал? Ну, много кто мне говорил, есть у меня знакомые, и в сети мне советовали тоже в интернете. Нет, ну, именно аргументация у милиции какая? Почему она не хотела принимать в полиции? Не хотели принимать. Ну, они сказали заявление? с такой ухмылкой, что ну хотите, пишите заявление, хотите, так пообщайтесь и все. Больше в принципе ничего не говорили, я сказала буду писать заявление, ну хорошо, тогда ждите, он приедет, будем разбираться и все. То есть, а вы подписывали заявление, что с моих слов правильно записано? Да, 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 да. То я... Только оно было вручную написано, да? Да, вручную, угу. то есть по неразборчивости почерка я попросила следователя прочитать его мне в голос, он сидел читал, я рядом наблюдала это все, потом я только подписала, потому что сказала, есть такие нюансы, вы планируете которые... еще обращаться в милицию? Я планирую, Я так понимаю, да. была нарушена процедура принятия заявления, потому что вам не дали, если вы писали таковое заявление, вам должны были дать е, ну, номер э, внесения до ЕРДР. Единый досудовый, э, ну, ну, в общем, реестр. Это, да. это не первый случай, когда реестр этот не выдается. Потому что лично от моей семьи в данный момент написано три заявления ну, ну, и ни одного нет вот этого реестра абсолютно вообще и никаких данных по поводу ну это значит что невозможно, что оно не принято к действию. Ну а, что я могу сказать? Я тут скажу от себя, что если кто-нибудь из фигурантов а, этих событий захочет дать свое а, свой комментарий, я открыт, готов. А, Записати ваші мислі, ну от чоловік обратився з такою проблемою О, на розсуд громади, та як кажуть, я виношу це інтерв'ю. А ви думайте, збагачуйтесь. Єдине, що я вам скажу, люди, які потрапляють в поліцію, мають знати по, по прізвищам, хто з ними працював від дежурного до саме слідчого, хто прийняв заяву, ви маєте на руку. На руки отримати єдиний номер єдиного досудового реєстру, щоб вам видали номер вашої заяви вхідний, і прикріплений корінець, який відірваний, де внесено саме цей номер. І ви маєте документальне тоді підтвердження про те, що дійсно вашу заяву прийняли до розгляду. Тож питання тепер. До інших двох сторін цього конфлікту, якщо хочете, звертайтеся, запишемо ваше е, бачення. А вам дякую за те, що не боїтесь висказувати свою позицію. Ну, сподіваюсь, на вирішення е, цього питання. У мене просто немає вибору. Вже не ну, хоча б дякуємо, що звернулись. Ми покажемо цю ситуацію. Можливо, хтось вам чимось допоможе чи порадою якою, чи це. Це відео заставить здвинутись в полі саме вирішення цих проблем, бо я не цей... завжди наші права збережені. Я Тому на це я дуже так сподіваюся. думаю, ви через це до нас і звернулися. Все, тоді успіхів вам, Всього доброго.